So my name is Akiliina. Меня зовут Акилина. I'm joining you guys from Finland. Я присоединилась к вам из Финляндии. Thank you so much for this opportunity to present. И я рада этой возможности присутствовать здесь сейчас. I have been working with aquariums and zoo lighting for over 10 years, and to my joy, I can say that the natural approach has become a trend. Я работаю с освещением в аквариумах и зоопарках уже более 10 лет, и к моей радости сейчас естественный подход стал становиться трендом. This is good, because aiming for more natural exhibits forces the designers to really think animal-centric way. Это хорошо, так как стремление к более естественным экспозициям заставляет дизайнеров действительно ориентироваться на нужды животных. Where does this animal come from? How does it live its life? How can we arrange our exhibits so that the animal is comfortable and accepts the environment and expresses natural behavior? Откуда происходит животное, в каких естественных условиях оно живет, и как нам стоит организовывать экспозицию, чтобы животное чувствовало себя комфортно, воспринимало окружающую среду и вело себя, демонстрировало враждебное поведение. There are many reasons to this development or trend, so to speak. Я бы сказала, что для этого тренда существует множество предпосылок. One is, of course, that the facilities are keeping more and more such animals that are in need of conservation work. Одним из таких факторов является, например, то, что все чаще и чаще выставочная экспозиция организовывается для животных, которые принадлежат к видам, нуждающимся в охране. One reason is also that it is well known that breeding of many of these animals requires this kind of animal-centric natural exhibit design. И еще одной причиной является то, что, как мы знаем, для размножения многих из этих видов необходимо организовывать среду таким образом, чтобы она отвечала нуждам и потребностям животных. There are also reasons like public opinion. In many countries, the visitors have become one significant source of criticism. For critical visitors, the most important method of taming their opinions is to portray all animals in very natural surroundings and focus on the animal-centric display designs. Еще одним фактором стало общественное мнение. Во многих странах посетители стали высказывать критику касательно того, что животные должны содержаться в более естественных, того, что они хотят видеть животных в более естественной среде обитания, и что экспозиция должна ориентироваться на потребности животных. So in this presentation, I am shortly explaining three main keys to more natural lighting in public aquarium exhibits. Таким образом, в своей презентации я коротко освещу три главных фактора касательно того, как должно организовываться естественное освещение в общественных аквариумах. Spectrum. Спектр света. Spectrum is very important. When designing the correct spectrum, it has to be understood that one cannot just look at the exhibit and think what might look nice, or even worse, one cannot just look at the price list and choose what is cheapest. Unfortunately, this is how 90% of exhibits lighting design is done. Спектр света — это крайне важный аспект. Мы не можем руководствоваться только тем, чтобы экспозиция выглядела привлекательно, или еще хуже тем фактором, сколько финансовых затрат потребует организация того или иного освещения. К сожалению, в 90% случаев по-прежнему руководствуются именно этим. However, I am very pleased to have found that many facilities around the world are interested in natural lighting design. Однако я была рада узнать, что множество объектов по всему миру все больше интересуются организацией естественного освещения. In natural lighting design, we look at the fish and other animals in the exhibit, in what kind of water they live in nature, and in what kind of depth they typically live.
Когда мы проектируем освещение таким образом, то мы в первую очередь смотрим на то, в каких естественных условиях существует животное или рыба, на какой глубине она живет. Then the lighting in the exhibit is designed to mimic that. For shallow reef fish, we pick other type of lighting, and for fish that comes from shallow rivers or deeper ocean, we pick other kind of lighting. После чего мы создаем естественную среду, которая имитирует такие условия. Для рифовой рыбы, обитающей на мелководье, мы выбираем тип освещения, отличного от того, который используется для рыб из мелких рек или обитающих на глубине океана. One thing in public aquariums is also the water depth. In most cases, we have to simulate the water depth with help of light instead of having deep tanks. Еще одним аспектом в публичных аквариумах является тот фактор, какую глубину мы должны воссоздать, так как во многих случаях именно за счет света воссоздается глубина, а не за счет глубины непосредственно танка. In this tank in Bahrain, we were able to use only white light because we knew that we get enough water depth so that deeper in the tank, the light is blue. Например, в этом танке в Бахрейне, который представлен здесь, мы могли использовать только белый свет, зная точно, что он достаточно глубок, чтобы стать в итоге голубым. And we were able to create an exhibit where fish are dispersed in the tank naturally, some fish closer to the surface and other fish deeper. И нам удалось создать экспозицию таким образом, что в рамках нее рыба могла быть рассредоточена в аквариуме естественным образом. Некоторые особи находились ближе к поверхности, другие глубже. However, this is not a typical tank size. So remember, if you want to demonstrate deeper parts of the reef, you need different spectrum of light. And the same goes also other way. So if you are showcasing shallow water reef fish, do not add deep water spectrum to your exhibit. Но, однако, вы должны понимать, что такой размер аквариума не является типичным, и поэтому необходимо всегда помнить о том, что если вы хотите воссоздать условия более глубокой части рифа, то вы должны использовать один спектр света, и то же самое работает в обратную сторону. Если вы хотите продемонстрировать рыбу, которая обитает ближе к поверхности, то нужно использовать другой спектр света. Point 2, daily cycle of light. Второй аспект — это суточный цикл света. This is really self-explanatory. Это действительно говорит само за себя. Without darkness, there is no light, and the other way around, as an opposite to the light of the day, you must have dark periods. Без темного периода не может быть светлого, и то же самое работает в обратную сторону. В течение дня должны наступать периоды, когда затемняется освещение. In recent years, the trend of sunset and sunrise has emerged. Many facilities are asking for intricate sunrise and sunset simulations, even with changing spectrum and colors like amber and magenta. В последнее время укрепился тренд на воссоздание условий рассветов и закатов. Многие объекты просят организовать свет таким образом, чтобы была возможна симуляция рассветов и закатов, и даже включают в спектр такие цвета, как янтарный и пурпурный. It's really nice that we meet this approach more and more. Мы очень рады, что этот подход все больше и больше распространяется. However, it's important to look at the main things first. Тем не менее, необходимо обращать внимание на главные вещи в первую очередь. Sunrise and sunset, depending where we are on this planet, typically represent only few % of the entire day. If the spectrum and intensity of light is wrong most of the day, it doesn't really help to have 20 minutes of absolute design perfection at the sunset.
В зависимости от того, где мы находимся на планете, рассветы и закаты, как правило, занимают всего несколько процентов от всего времени суток. И поэтому даже если мы организовываем этот период идеально, то при условии, что в остальное время освещение организовано неправильно, это вряд ли нам поможет. Also, it has to be noted that moonlight is really dim. So in many installations that we see, moonlight is too bright, mainly because we judge light with our own eyes. Many animals have extremely sensitive eyes, and for them, much smaller amount of light would suffice as moonlight. Также следует отметить, что лунный свет должен быть на самом деле тусклым. Часто при организации инсталляций лунный свет делается слишком ярким. В основном это происходит потому, что мы судим о яркости света через наши собственные глаза. При этом многие животные обладают гораздо более чувствительным зрением, и для них более приглушенный свет уже может восприниматься как лунный свет. So my recommendation would be to first fix the daytime spectrum and the true darkness of night. Поэтому я рекомендовала бы в первую очередь правильно организовать дневное освещение и также предусмотреть затемнение на ночной период. Twilight can be arranged cheaply and easily, even by switching on one luminaire in the maintenance space in the morning, or by switching on the lights in the visitor side of the aquarium before the main tank lights. При этом сумеречный свет может быть организован достаточно бюджетно и просто. Например, достаточно просто включить один светильник в рамках экспозиции или же включить освещение, наружное освещение для посетителей перед тем, как включить основное освещение внутри экспозиции. Third one, shadows and highlights. Третий аспект — это тени и ярко освещенные области. This aspect of natural lighting seems to be becoming sort of a trend even, and it's really good. Такой подход в настоящее время, такой подход к организации естественного освещения в настоящее время становится еще одним трендом, и я нахожу это очень благополучно и хорошо. What we mean by this is that lighting design has become more aware of the direction of light and the shadows and highlights that can be achieved. При проектировании света все больше внимания уделяется вопросу направления освещения и, соответственно, возможности создания затемненных и светлых участков. Luminaires do not always have to be directly above the exhibit, and the lighting does not necessarily have to be uniform. It's always a good idea to create darker and brighter areas in the tank. Светильники не обязательно должны быть прямо направлены на экспозицию, и освещение не обязательно должно быть однородным. Неплохой идеей кажется организация освещения таким образом, чтобы она предполагала создание более темных и более светлых участков. Best way to achieve natural end results is to utilize also the interiors and the decorations of the tank, such as tree branches, wood logs, vegetation, or in certain exhibits, even human structures like anchor chains. При этом наилучшим образом организовать это все естественно представляется использование элементов внутреннего декора внутри танков, например, таких как ветки деревьев, бревна, растительность, или же в некоторых случаях даже какие-то элементы, созданные руками человека. Again, even with this trend, I must add that some fish that come from open areas, such as upper shallow reef, benefit from uniform and strong lighting. Но даже в этом случае необходимо подчеркнуть, что некоторые виды рыб, те, которые в естественных условиях живут близко к поверхности, они могут, наоборот, лучше себя чувствовать при однородном и сильном освещении. You can be very creative with lighting, and it doesn't really jeopardize the well-being of your animals. Вы можете достаточно креативно подходить к вопросу освещения в случае, если вы не подвергаете при этом опасности ваших животных.
Many fish are very well adapted to different lighting environments, and you might be surprised how greatly their behavior changes when their lighting environment is diversified. Many begin to occupy certain areas of the tank or even display more territorial behavior or breeding. Многие рыбы могут адаптироваться к совершенно разным условиям освещения, и при этом вы можете быть сильно удивлены от того, насколько сильно может меняться их поведение в зависимости от этого. Например, многие могут занимать какие-либо определенные области внутри танка, или же, например, демонстрировать более территориальное поведение, или же начинать размножаться. As a closer, I would like to encourage everyone to look at their exhibits in new light, so to speak. There is much you can do, even without major investments. В заключение я бы хотела признать всех по-новому, взглянуть на то, как организованы их экспозиции. Можно сказать о том, что вы можете сделать многое даже при минимальных инвестициях. Try replacing your luminaires or tilting them slightly, or sometimes even turning the light towards the ceiling, and using the reflected light changes the exhibit towards more natural. Вы можете попробовать, например, переместить светильники или же слегка наклонить их. При этом, даже если просто направить часть света в потолок или же использовать отражатели света, это уже может в значительной степени изменить освещение. With different screening materials, you can control the light better, create stronger beams of more concentrated light. In one aquarium, I saw that they were using simple bucket to screen the light beam. Вы можете использовать различные отражающие материалы, чтобы лучшим образом контролировать освещение и, например, создавать более мощные лучи концентрированного света. Например, в одном аквариуме я видела, что они использовали простое ведро для заслонки светового луча. Check that your exhibits are truly dark in the night, and switch on some auxiliary luminaires in the morning before the main lighting, and there's your sunrise. Убедитесь в том, что в ночное время суток у вас действительно темно внутри экспозиции, и при этом включите дополнительное освещение перед тем, как включать основное утром. И вот вам, собственно, и рассвет. If the spectrum of your luminaires is off, try changing the bulb, or maybe you can exchange the luminaires between different exhibits to have more biotope correct spectrum. И вы можете также контролировать спектр освещения, просто, допустим, поменяв лампочки, или же вы можете переместить светильники между экспозициями и таким образом создать более корректный спектр. I wish you all find the joy of creation when working with light. Надеюсь, что у всех получится удовольствие при работе со светом. Thank you.